Марченко Александр Порфирьевич, который 23 июня 1944 года поднял Красное Знамя Победы над Зовской Ратусой. На этом месте в ратуше была установлена мемориальная табличка. Нынешняя власть ее сняла. И никто об этом не восстанавливает, не говорит. Хотя по закону Украины буквичной победы Великой Отечественной войны, если в 1945 году, написано, что власть, органы местного самоуправления должны вести учет и сохранение памяток Великой Отечественной войны. К сожалению, мы видим, что нынешняя власть не сохраняет эти памятники. мы тоже видим, здесь была бронзовая гирлянда, ее воровали, как и на остальных местах. Здесь по периметру стоят 28 геральдических щитов, на которых было в два раза больше, потому что с обоих сторон эмблемы, 56 эмблем. Сейчас осталось всего 10 эмблем. То есть 46 эмблем уворовано. Я уже не говорю, что там сорваны и Молодцы, при входе на этом по аллее под переходом на холм Славы там стояли с канделяблями такие светильники, сделанные ленинградскими работниками, которые бесплатно подарили городу Львову. Все это уворовано, и мы не видим здесь ни одного, так сказать, оставшегося в целости, в сохранности, как был в 1952 году этот э, мемориальный э, комплекс холм Славы. Те, кто погиб, наступая в Львовско-Сандомирской операции на Берлин, все сюда были свезены и покоронены. И, кстати, здесь покоронено 27 героев Советского Союза и 120 героев Советского Союза. Так я вам хочу сказать, что двух человек с этого холма славы, родственники россияне, забрали. Это дважды героя Советского Союза. Клубова Александра Федоровича, который покоронен на центральном круге. Он, по-моему, второй, если посмотреть. И вот здесь, по-моему, во втором ряду здесь был покоронен э, Бутаев Асадулла Дагдиунович. Он сам был замкомандира 285-й стрелковой дивизии и его родственники тоже забрали в Махачкалу, в Дагестан, похоронили на, с воинскими почестями, перезахоронили там и клуб во героя. Поэтому говорить о том, что э, значит, и власть так сказать, детально относится к этому монументу, не приходится. Мы вот видим там на фронтонах пообваливались эти, э, значит, они уже давно там не ремонтировались. Кстати, здесь похоронен э, Трошин, корреспондент газеты Известия на Колме Славы, он военный корреспондент был. Поэтому ваш, так сказать, побратим по профессии. Вот. И, и я бы хотел, чтобы тоже его увековечили, его память положением цветов. Это коротко так об этом, о Калме славы. Еще скажу одну справку, что здесь похоронено 315 индивидуальных могил. И три братские. Это одна братская могила там э, родина мать вторая. И там где авиаторы, вот три героя Советского Союза, кстати, все украинцы справа там приходят, значит э, похоронены на этой на, на, на этом мемориальном кладбище. Ну и рядом там вы знаете могила легендарного разведчика советского героя Советского Союза Кузнецова Николая Ивановича. Так, все уже. Фото, фото фото, что, сделал, что? Вот. фото. фото, фото. А фото, фото. ты хочешь, Блин, ты хочешь, да, фото сделать.